Здравствуйте, дорогие друзья! Если говорить с Россией, как с бывшей родственницей, то вместо банальных фраз, типа «давай поживем отдельно» или «давай останемся друзьями», просто от себя, от души, от всей Украины хочется сказать: «слушай, отстань, а! Поехали!» Дамы и господа, мы спою вам песню с ребятами об отношениях России с Украиной. Поехали! Я всю жизнь о свободе мечтал, ты за это прости меня. Своей песней меня ты достала, ты меня своей вещью считала, любовь моя. Свободы ничто, повторяю, брато, тебе вновь и вновь. Не смогу я уже поменяться, и не надо зубами вгрызаться и пить мою теплую кровь. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ты пришла ко мне сегодня вся в зеленых человечках, газик отрубила ночью, Крымчик отводила, сочно на КамАЗах белых, Киселевыми не пела, убиваясь красотой своей. Наверное, хотела разорвать меня, как грелку. Не воюешь, но стреляешь, переводишь тупо стрелку. Боже мой, когда ты наконец исчезнешь навсегда из жизни моей. Да! Наконец-то решился по жизни пойти я своим путем. Ну а ты мне все газ отключаешь и все голой Европой пугаешь и дыркаю с публиком. Свобода дороже затасканной братской твоей любви. Ты хотела меня съесть на завтра, и теперь без тебя мое завтра, так что без обид. Давай, пацанчики, поехали! Опа! Ты уйдешь сегодня ночью, и давай поставим точку. Собирай свое колечко и зеленых человечков, и не жди раздела. Ты и так меня раздела, убиваясь красотой своей. Собирай свои КамАЗы вместе с твоим левым газом и с таможенным союзом. Хватит меня тупо юзать, и когда уйдешь,